Дракина происходит от слова «драться». Это одна из версий. Здесь было много боев. Здесь во время Великой Отечественной войны стояли немцы. Здесь была большая битва с монголо-татарами. Мы сейчас воссоздаем здесь древний город Лабынск, который был древнее городом Москвы и полностью был уничтожен монголо-татарами. Приезжай, дружи, ко мне в Москву. Первое упоминание о Москве было именно здесь, в Лабынске.